Всем привет! Сегодня вот такой небольшой кухонный ножик, такой малыш рабочий. Значит, у меня ладонь примерно средняя, вот, и она, вот видите, здесь умещается вполне. Но вообще, обычно такими ножами, конечно, работают женщины, так что длины рукояти вполне достаточно. Вот, чем примечателен? Тем, что здесь я первый раз использовал стабилизированную древесину. Это кап клена. Вот такая вот она. Симпатяга. Вот. Первый раз. Раньше у меня я сам делал, значит, пропитку своим составом, разными маслами. Вот. Ну и в принципе было тоже нормально, но стабилизированная древесина, конечно, все равно имеет преимущество. Она пропитывает насквозь, схватывается и, ну, фактически, если разбираться, то как бы там от древесины там мало чего остается. Ну, насколько я понимаю. Вот, то есть получается вот такой как бы полимер. Даже вот когда я обрабатывал его, он, конечно, и обрабатывается как пластик, можно так сказать. То есть остается, конечно, вот эта вот красота от дерева, вот, рисунок там и так далее. Но сам состав уже как бы мало напоминает древесину, больше напоминает искусственный материал. Чем это лучше или хуже? Ну, лучше тем, что такая стабилизированная древесина практически не реагирует на изменение влажности. То есть, по идее, она должна намного дольше служить, эта рукоять, чем если бы была бы простая обычная древесина, ну, действительно, там, конечно, обработанная маслами там и так далее. Вот, ну, в общем, в первый раз я вот, значит, здесь использовал стабилизированную древесину, это кап клена. И в этом же ноже, что еще было первый раз? Первый раз здесь было, здесь, значит, линзовидная заточка. Линзовидной заточки я слышал давно. Ребята из, в общем, из техностудии «Профиль», у которых я брал себе заточную систему, но уже давно. У меня заточная одна из первых. Вот, то есть там, ну, как бы все грубо, все так, это, все руками нужно крутить, но тем не менее, ничего там не разболтано, все там ништяк. Сейчас, конечно, они выпускают намного удобнее, намного шикарнее свою эту систему заточную, там все удобно, все быстро, значит, можно крутить, и удобная рейка, и поворотная, и, ну, в общем, есть, конечно, эти самые новшества такие приятные, но тем не менее, конечно, там цена не дешевая, поэтому я, в принципе, использую свой старый станок и вполне с тем же самым успехом. Единственное, что там, конечно, приходится все это делать вручную. Вот, значит, увидел я у них, они, значит, стали, в общем, придумали такой переходник, который позволяет, значит, делать линзовидную заточку, причем с разными углами. Вот здесь, значит, на этой самой планке у меня установлено три отверстия под разные, как бы, ну, под разные углы, если можно так сказать. В принципе, в линзе там тяжело уловить угол, вот, но как бы, как говорится, но можно. Ну, в общем, я созвонился с ребятами, и сейчас они делают немножко по-другому, потому что у них изменился сам станок. Ну, на мой, вот они мне прислали, сделали там тоже
как бы, ну, делают они еще и на старой. Вот, и, значит, на вот этом ноже я первый раз использовал линзовидную заточку. По идее, плюсы какие? Значит, плюс такой, что по идее здесь должно быть лучше проникновение, но не сразу, как, допустим, на угловой заточке. Там сразу, конечно, идет рез, его можно заметить. А потом дальше оно расходится клином, и вот эти плечи, ну то есть сведения, вот, они, чем толще сведение, тем шире вот это плечо, и тем больше оно упирается потом, значит, своими краями в тот материал, который разрезается, и он, ну, человек испытывает некое сопротивление. То есть чем толще, тем нужно больше давить. Вот. А здесь, значит, нет таких уже, ну, четких плечей. Здесь идет скругление. Вот. То есть, по идее, здесь должен быть более проникающий рез. Это первое. А второе, из-за полукруглости своей, из-за овальности, вот, по идее, нож тоже не должен быстро тупиться. То есть режущая кромка будет намного дольше удерживаться. Вот здесь. На вот такой, на линзовидной заточке. Ну, будем пробовать. Значит, вот такой вот ножик получился. Ножик небольшой. Значит, по памяти, неохота сейчас прям мерить. По памяти, значит, примерно здесь, по-моему, 23 миллиметра ширина. Длина, значит, 93 или 90, ну что-то в этих пределах. Толщина, по-моему, 2,8. Вот такой вот ножичек получился. Вот, ну, для женщин я видел на кухне, они, кстати, много чего делают вот такими именно маленькими ножиками. Вот, ну, почему-то им нравится, не знаю. Вот, причем, что интересно, режут вот так на себя. Ну, не знаю, почему так именно. Вот. Мне кажется, что это, конечно, неудобно. Ну, тут уж кто как привык. Вот, ну, значит, вот такая вот получилась штука. Ну, все. В принципе, все, что хотел показать. Всем до свидания, счастливо.